Это не мы. Соверши поступок. Геройский. Без палева дадим победить. Я хамелеон мне не видит. Ты что, на камеру снимаешь? Конечно. Никак он вешается. Вообще. Так что будет? Где потом в YouTube выложим. Вылазим. Не достает. Вообще как-то. Я думаю, вообще обновила. Блин. Пиздец какой. Всего тушканчика нет. Вот пришел второй. Оттащил надо. Глаз подбитый. Рука болит правая. Сейчас он колбасу листает.